Привет, друзья! Здравствуйте, мои уважаемые подписчики! В предыдущем ролике я указал на одну из возможных причин неисправности стартера, характерным признаком которой является звук срабатывания втягивающего реле и звук, который издает бендикс при соприкосновении с винцом маховика. Но там рассмотрена одна из возможных причин, которая связана с электрической частью стартера. Но причина такого же обстоятельства может иметь и механический характер. А конкретно это возможность появления забоин на зубцах винца, которые не будут позволять шестеренке бендикса войти в нормальное зацепление с винцом маховика. Проще говоря, бендикс будет просто останавливаться на этих забоинах, а контактная сторона втягивающего реле в связи с этим не сможет замыкать между собой так называемые контактные пятаки. В результате при каждой попытке включения стартера будут слышны только щелчки втягивающего реле и звуки слабого механического удара. Я надеюсь, что вы поняли, что для показа вместо маховика я использую вот эту шестеренку. Характерной особенностью такого вида неисправности является то, что она проявляет себя не постоянно, а от случая к случаю, а может долгое время вообще не проявлять себя. И это происходит потому, что все зависит от положения винца, на котором есть забитые зубья или даже один зуб. И если забитый участок окажется как раз напротив зубьев шестеренки бендикса, тогда бендикс не сможет зайти в зацепление. А при других положениях винца все будет срабатывать в штатном режиме. Что же можно сделать в случае возникновения подобных обстоятельств при пуске двигателя? Надо попробовать провернуть на немного коленчатый вал двигателя. Это можно сделать так: выключить зажигание, установить рычаг переключения передач на 4-ю скорость и слегка толкнуть автомобиль с места. А если масса автомобиля большая, тогда можно поддомкратить одно из ведущих колес и, вращая это колесо, также постараться провернуть коленчатый вал двигателя. А после того, как коленчатый вал немного провернется, а следовательно провернется и венец, надо вновь произвести попытку запуска двигателя. Если при этой попытке бендикс зайдет в зацепление и произойдет запуск двигателя, тогда в самое ближайшее время необходимо провести осмотр винца маховика на предмет обнаружения на нем дефектного участка. На двигателях подобной конструкции сделать такой осмотр можно, не снимая стартера, используя вот такой метод. Удаляем заглушку на кожухе сцепления. Затем смещаем резиновый чехол вот на этом рычаге выжима сцепления. Устанавливаем подходящую подсветку в то пространство, которое у нас образовалось в результате того, что мы сдвинули вот этот резиновый чехол. Затем устанавливаем небольшое зеркальце так, чтобы нам было видно зубцы винца. Через отверстие, из которого была удалена заглушка, удобной отверткой, используя ее как рычаг и зацепляя зубцы винца, начинаем проворачивать маховик. При этом внимательно, участок за участком, осматриваем зубцы винца. Если в ходе такого осмотра удастся выявить дефектный участок винца, то необходимо подумать о том, как и где можно будет провести устранение этого дефекта. Также становится понятно, что с подобной неисправностью обращаться к автоэлектрикам или диагностам бессмысленно. Это лишние хлопоты и плата за осмотр. А если на винце не обнаружится повреждение
в виде серьезных забоин или других дефектов, тогда уже можно сделать вывод, что причину неисправности надо с помощью последовательных и методичных проверок искать в других узлах стартера. Ну а у меня пока все. Как всегда, желаю всем крепкого здоровья и удачи во всех делах.